Так, а это вот это она и есть столовая, да? я так Да, это понимаю? здание столовой. А кстати, Оно ее запустили в 87 году в ноябре. А до этого времени мы питались там, в общежитии на Привозном. то есть просто термосы. Да, термосы приезжали, привозили. Ну, то есть, получается, это в каком году? В 87-м. Ну, то есть ты буквально там несколько месяцев покушал там, да, а потом уже... Уже практически где-то месяца полтора, наверное, отсел. Как вообще был устроен быт вот ваш тогда? Просто вот я знаю, допустим, да, как у меня устроен быт на вахте сейчас. Вот, мне вот интересно, как оно было тогда. Вот, утро, день, вечер. То есть утром общага, проснулись дальше. Проснулись, пришли на завтрак. Сюда. Сюда. Или когда там была столовая, общежитие официально не работало. Мы его только готовили. И привозили туда только обеды. Мгм. Когда здесь было организовано трехразовое питание, потому что работники столовой жили тоже у нас в общежитии, утром встаешь, идешь на завтрак, работа, обед, работа, ужин, в общежитие. Пришли, переоделись и тихо, спокойно в бассейн. Неплохо. Ну как, довольно хорошо, потому что бассейн, ну, в Киеве такое не часто можно было найти. Ну, бассейн даже ж новый был, по большому счету. Сколько он проработал здесь? Я не знаю, когда он открылся, но бассейн идеальный. Сауна, хороший бассейн, спортзал, командные игры, цехи против цехов, цеховики против цеховиков, баскетбол, футбол. Ну, для отдыха и для чего был бассейн и запущен? Для реабилитации, чтобы людям нельзя было сидеть, не было смысла сидеть только в общежитии и заниматься смотрением телевизора. Кстати, телевизор у нас был, как же это? Кабельный телевизор. Видео крутили по заказу публики. Вот вспомнил, по заказу публики. Это же еще 87-й, 88-й год. Видео. Какое видео можно смотреть? И вот тогда мы на все общежитие запустили «Кобру». Это было круто. Так мы сидели и писали «Профсоюз», «Парторг» и я писали отчет, что ничего, никаких моральных принципов в этом фильме не нарушено, можно его смотреть. И расписывались, и актик в папочку, и пускай лежит. Ну и потом... Пригодился в итоге? Актик? Да. Не пригодился. Это дело. Слушай, чуть-чуть неофициала. Ой, а вот про что? Про неофициал это с большим удовольствием. Наводящий вопрос. Вот сейчас НРБ, нормы радиационной безопасности, техника безопасности, вот это вот все. Соблюдалось? Ну, так честно. Экзамены сдавали установленные законом и порядком сроки. Нарушали, ну, как обычный русский советский человек. Ну, то Если есть правило, значит, его нужно нарушить. Запрещено было грибы. Угу. Ну, запрещено, гриб самый страшный, радиоактивный все. Вот здесь белые. Ну, просто, мимо пройти, физически невозможно, потому что такие красавцы. Ну, набрали, сварили, пожарили в сметане. Благо того, что столовая здесь рядышком, сметанки там у девчоночек немножко взяли, пожарили. Радиационная безопасность. Это что с чем связано? С шилом. А что такое шило? Это спирт. Спирт, настойный на рябине с сахаром, потом поджаренные белые, и на следующий день надо ехать сдавать, проходить медкомиссию. А на медкомиссии ты проходишь что? СИЧ. СИЧ. А что такое СИЧ? Счетчик излучения человека. И что сказал товарищ СИЧ? Нормально, в пределах нормы, в пределах допустимо. А у мамы, которая тогда работала вместе со мной, у нее была повышенная немножко норма. Дай угадаю. Она не стала делать дезактивацию ЖКТ с шилом. Не делала она. Ну, и сделала.
не в тех количествах, которые были необходимы. И что ей посоветовал доктор? Спирт надо пить, барышня. Так, ну что, ну и в Питер мы сходили. А вот это и есть наше родное общежитие. Общежитие бывшего завода «Юпитер». Вот здесь организовывалось общежитие для проживания вахтовых работников. Вход через санпропускник. На первом этаже ты заходишь, снимаешь грязную одежду, типа принимаешь душ и переодеваешься в пижаму. И вот это самое интересное зрелище, когда в общежитии интеллигентные люди с научными степенями, с огромными знаниями, специалисты по авиационной безопасности, специалисты по взрывотехнике, парашютисты здесь не жили, в этом общежитии гуляют и ходят в гости друг к другу в пижамах. Вот когда смотришь такое количество пижам, дурдом или больница. Нет, общежитие по спецатам. То есть оно вот так и называлось, да, официально? Официально общежитие, да, производственное объединение спецатом. А почему типа принимаешь душ? Ну, потому что душевые были, и это общежитие малосемейка заводская. То есть здесь блоковая система на 4 комнаты, 2 двухместных, 2 одноместных, душ и умывальник. Ну, есть... была еще общая кухня на этаже, но это дело так, это вторично. Подожди, а не знаю, как у вас тогда, у нас даже сейчас, например, вот в Чернобыле, у нас запрещены кухни, в принципе, как таковые. Здесь не было кухонь, их переделали или под кладовки, или под жилые помещения. То есть жить в плитке? Да нет, это, по-моему, как-то... Ну, а когда мы только заселялись, здесь действовала сначала одна свечка, а желающих было очень много. Одна свечка, ты имеешь в виду одна вот секция, эта вот секция, да? Потом 2 секция и потом 3 секция. И вот в 92-м году нам запретили здесь проживание, и мы переехали. А чем обосновали? За что у вас так? Но уже давало разрешение, Советского Союза уже не было. Это уже давало разрешение украинский Минздрав. Какие у него причины, я не знаю. Потому что 2 секции выселили, а одну оставили. Ну, это же фактически было единственное жилое здание. Единственное официальное жилое здание. А подробнее со слова «официальное»? Ну, потому что здесь было управление досконтроля, тоже ребята ночевали. Потом здесь вот рядом село Шепеличи. Новошепелич. И там дальше Старое Шепеличи. В Старых Шепеличах, по-моему, была лаборатория, так она называлась, лаборатория бактериологическая, которые занимались выращиванием. Были теплицы, они занимались теплицами. И жил дедок с бабкой. Они так, это самое грязное место, наверное, где самоселы оставались. Он потому что приезжал постоянно на лошади к нашей столовой, там, для свиней. Девчонки ему отдавали остатки. То есть самоселы жили еще и тогда? Они жили здесь с 1986 года. А как это вообще происходило? Ведь здесь как, при Советском Союзе, по-моему, когда эвакуировали, то эвакуировали всех и сразу. Сначала всех эвакуировали, получили люди жилье, и через 2 месяца стали потихоньку возвращаться. А смотрели как? Сквозь пальцы или вообще не замечали? Или... Нет, пытались вырубить, но вот ильинцы, здесь же ильинцы, там вообще, по-моему, человек 500 жило в 1987 году. И никто ничего, да? Возили хлеб, автолавка приезжала. Вопрос. Ты обустраивал вот эту общагу полностью с нуля. Чем она отличалась вот от обычного другого здания? Вот какие дополнительные там или что-то там надо было делать в этом здании для того, чтобы его можно было считать здание прикладным было для жизни? загерметизировано полностью. Герметизация всех помещений. Окна в жилых комнатах, торцы. Навіть по торцам жилых, по торцам здания были установлены кондиционеры. Кондиционеры с фильтрами. Расчет был количество, объем воздуха в час, замена воздуха. То есть весь обмен воздуха происходил через кондиционеры. Кондиционеры закрывались специальной тканью. Объясни мне такую штуку. Я, конечно, понимаю, герметизация, вот это все, но окна-то деревянные.
рамы деревянные. Насколько их Было заклеено все герметиком. герметиком? Это в Да. смысле этим лентами, как они? Лента, герметическая лента. Герлен. Во. Правильно же? Да, да, герметическая лента. Все было заклеено, и то есть именно задача была, потом производились расчеты по количеству поступаемого воздуха. Раз в месяц производился контроль на альфа-излучение, вот именно воздух прокачивали. Какое альфа-излучение? Бета и гамма это уже... Ну, бета так мы сами, у каждого практически были приборы, если хотели. У меня был такой случай, что принесли диван, Мгм. поставил себе диван, замерил пятно. Мгм. Пока новые не принесли, ну, у ребят спрашивал, сколько. Ну, если ты, говорит, не будешь на нем там лежать 24 часа в сутки самым рабочим местом, Мгм. тогда никаких проблем у тебя не будет. Я понял. То есть, ну, по большому счету, если вот так убрать за скобки, да, специфику места, фактически была самая типичная общага. Типичное общежитие, находящееся в идеальном месте, чистейшим воздухом, в лесу, ну, не в этой пустыне, а в хорошем таком, не в этой тайге, вернее, а в хорошем таком благоустроенном лесу, речка. Ну, природа, ну, считай, Купались? купались. А нельзя же было. Или все тоже там правила, советский Но для человек. чего существуют правила? Для того, чтобы их нарушали. Ходили купаться на речку через деревню, я уже забыл ее название, как за 27 лет. Вот здесь в старые шипелища не ходили, в новые шипелища не ходили, а купаться ходили вот где-то в том направлении. И как раз По дамбе, выходили, что ли, туда? выходили через дамбу к речке, там, где старик. Вот здесь он же вокруг Мгм. Припяти старик, и старик выходит в Припять, и как раз там огромная коса, и купаться было идеальное место.